Данная информационная программа предназначена и для людей с ограничениями зрения и слуха. Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ. В студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. Молдавско-турецкий колледж в Камрате может начать работать в 2025 году. Дом культуры села Кангас выпустили клип, посвященный Дню Победы. Представительница Республики Молдова не прошла финал Евровидения 2024. Документ, предусматривающий молдавско-турецкое сотрудничество в сфере профессионально-технического образования, вскоре будет подписан. Кабинет министров одобрил начало переговоров по протоколу между правительством Республики Молдова и правительством Турецкой Республики. Документ будет регулировать организацию и работу будущего молдавско-турецкого колледжа в городе Камрат. Планируется, что учебное заведение начнет работать в 2025 году. Будущий колледж будет государственным учреждением и будет работать в соответствии с законодательством Республики Молдова. Там будут преподавать такие специальности, как информационные технологии, электрические и электронные технологии. Язык обучения будет румынский, а некоторые предметы будут изучаться на турецком или английском языках. При колледже также будет общежитие, что позволит молодым людям из других регионов страны учиться в этом учебном заведении. Дом культуры села Кангас выпустили клип, посвященный Дню Победы, который отмечали по всей Молдове 9 мая. Детские и взрослые коллективы Дома культуры спели красивую песню «Мир без войны. Дети земли». Руководители коллектива Андрей и Сергей Ивановы, съемка клипа Иван Статов. Вокалистки взрослого состава являются учащимися музыкального отделения Камратского колледжа имени Михаила Чакира. В эти весенние дни, когда оживает природа, мы острее всего ощущаем, как прекрасна жизнь, как дорога она нам. Детские и взрослые вокальные коллективы Дома культуры села Кангас поздравляют с Днем Победы и желают всего мира без войны. Отмечается на странице Дома культуры села. Певица Наталья Барбу из Республики Молдова, выступавшая под номером 11 с песней «In the Middle», не попала в топ-10 участников первого полуфинала и не пробилась в финал Евровидения 2024 в городе Мальмö, Швеция. В финале представлены были 10 стран из первого полуфинала, включая Сербию, Португалию, Словению, Украину, Литву, Финляндию, Кипр, Хорватию, Ирландию и Люксембург. Для Натальи Барбу это уже второе участие в конкурсе от Молдовы. В прошлом году на Евровидении Молдову представлял Паша Парфений с песней «Суаре лише луна», занявший 18 место в финале. Лучший результат Молдовы на Евровидении был в 2017 году, когда группа Sunstroke Project заняла 3-е место с песней «Hey Mama». Финал состоится 11 мая, когда и будет выбрана страна-победительница. В воскресенье и в понедельник, 12-13 мая, православные верующие отмечают Пасху мертвых или Маленькую Пасху, Кючук Паскеля. В эти дни на кладбищах проводятся коллективные поминки по усопшим родственникам. Этот обычай сохраняется во многих гагаузских городах и селах до сих пор. Перед Радоницей мы все приходим на городские кладбища, чтобы убрать могилы усопших, покрасить и отремонтировать надгробные памятники. В марте и апреле руководители инициативных групп из 30 сообществ Молдовы активно организовывали тренинги для молодежи. Молодежные сообщества сел Бишалма и Дизгинжа продолжили свою работу в рамках проекта развития молодежи в сельских местностях. Молодые лидеры получили возможность провести тренинги, применяя свои знания, накопленные за 4 года работы над проектом. Руководители провели 22 тренинга для примерно 250 молодых людей, являющихся членами инициативных групп в своих сообществах. Эти тренинги были адаптированы и к конкретным потребностям в проблемах каждой группы. Однако их общей целью было укрепление и устойчивость инициативных групп.
На тренингах были затронуты такие основные темы, как взаимодействие с обществом, участие в общественных мероприятиях и сотрудничество с местными органами власти. В Камрате будут проводить плановую промывку и хлорирование водопроводных сетей с частичным отключением воды. Период с 14 по 20 мая. В период хлорирования использование воды в пищевых целях запрещается. Далее смотрите рубрику «Региональные новости». Оставайтесь вместе с нами на канале АТВ.